Ну что, ребята, мы в Малайзии, вот-вот будет начинаться групповая стадия, ребята уже отсняли медийку, отсняли кучу контента. Мы заряжены показать вам хорошую игру, показать нашу подготовку и будем стараться вас не разочаровать. По формату этого турнира мы играем 4 дня, 16 команд. Топ-3 отправляется сразу в Лондон, в стадию гранд-финала. Команды с 12 по 16 место отправляются отдыхать, а все остальные команды, они будут бороться, получается, уже в следующей стадии, то есть это места с 5 по 11, которые состоится, по-моему, недели через 2 примерно, когда все другие группы сыграют. Вот, так что будем надеяться, что у нас все будет хорошо, поэтому просто смотрите, наслаждайтесь. Всем доброе утро! Мы едем на генеральную репетицию. Как у тебя дела? Как утро? У меня отлично. Твои как дела? Все супер. 3 правила самого доброго утра. Зарядка, вода на холодный желудок и облить водой соседа. Кто твой сосед в этот раз? Эффект, к сожалению. Как режим тренировок проходит сейчас? Как на буткемпе и как на турнире проходит режим тренировок? Чем отличается? Очевидно, отличается по нагрузке, как минимум, потому что до турнира ты работаешь больше, чем на самом турнире. На самом турнире ты уже как бы не тренируешь, так скажем, больше поддерживаешь форму, а основная тренировка уже до турнира, до приезда самого на место назначения, так скажем. В общем, как настрой перед турниром? Не знаю, у меня все супер отлично. В общем, короче, отправляемся на арену, посмотрим, как она выглядит, сделаем маленький обзор. Так, ну что, ребят, мы наконец-то прибыли на нашу замечательную новую арену, кстати, в этом году, где будет играться League Stadia. Что сказать вообще в целом? Ну, арена, как по мне кажется, она немножко банальна, да, то есть мне кажется, что можно было сделать это чуть-чуть получше, чуть-чуть покрасивее, но в целом это лучше, чем в прошлом году. Арена сама побольше. Посадка прикольная, цвета приятные, телевизоры для просмотра есть. Как бы здесь еще при этом, ну, так достаточно прохладненько, хотелось бы, конечно, чуть получше. То есть неплохая арена, не вау, но и не прям самый ужас, который... А я хотела бы, чтобы ты рассказал немножко об арене. Я не знаю комментарии. Теперь Арена узкая, просто узкая арена. Чел за нами стоит, буквально просто трогает мое кресло. Мне просто плохо от этого. Еще постоянно боюсь ему наехать на ногу, но если наеду на ногу, извини, бро. Постоянно ходят, что-то снимают, это знаете, типа медиа, лол. Вот. Популярность. Надоедает реально. Ну, знаешь, популярность, она такая вот. Вот правильно, знаешь, говорят, наверху одиноко. То есть вот, я знаешь, о чем задумался? Я не могу нормально поиграть, блядь, в PUBG Mobile. Вот я захожу поиграть в паблик, и я не могу его нормально поиграть. Слишком много внимания как бы к тебе. То есть, знаешь, ты вот играешь, хочешь просто пообщаться с челами, пошутить, но людям похуй на это. Им просто интересно спросить у тебя что-то. Короче, одиноко, парни. Не идите в киберспорт. Забудьте. Смотрите это просто как ток-шоу, но не тратьте свою жизнь на это. Мотивационная речь. Let's go! Приехали. Вернее, пришли жрать жрачку. Сейчас посмотрим, что тут у нас будет. Я уже чувствую запах пряный такой, знаете, азиатский запах. Вот. И ты понимаешь, бля, сейчас будет спайси штучка. Моя любимая еда — шашлык бараний. Любой шашлык, любое мясо. Бля, вы просто дайте мне мясо, я его съем. В общем, пришли покушать. После этого у нас по планам... После этого у нас по планам тест матча. Вот, смотреть, что у нас там как в матчах с другими командами непосредственно. На турнире, прям на арене, которую нельзя показывать почему-то. Арена, кстати, как арена вообще. Не понял я прикола. Только вопросы есть по сетапу, кстати. Там используют, короче, типа какое-то приложение прям для общения. То есть у тебя папка, а на фоне какое-то приложение типа SealSpeaker. Тест-матч вы играете обычно потеете или так, чисто фан, жестко? Есть такой прикол, что у нас тест-матчи делают на Сануке, просто 16 команд падают к нам на спот. Это как, знаешь, представь, что в МЛБ было бы 16 команд, и у всех, короче, есть свой фонтан, да, ну, свой этот, блядь, трон. И все к тебе на трон пиздуют. Вот это примерно так то же самое. Вот на языке МЛБшеров, блядь, МЛБшеры, здорово. Здорово, МЛБшеры, я Легенда 2. Легенда 2, если кому нужен лесник на Джулиане, на Фане, на, блядь, Лингея, зовите. Если кому нужна лучшая Лесли, блядь, вот она, сидит там. Ребят, поясните, что это за жетончики?
Это миска риса. Нам выдали миску риса, будем есть сегодня. Map Book 2024 PMGC League. Match number 1, Sanhok. You can see all compounds in Sanhok. Good. Next map. Как правильно будет? Erangel. Good. My favorite spot is this area because we are looting and we fighting. На самом деле тут можно что-то нарисовать, наверное, прям по ходу матчей, да? Но типа стандартные распечатки команды как бы отражают лучше то, что ты можешь, например, нарисовать здесь. Я даже не знаю, как нормально это можно применить. На холодильник повесить. Не, в качестве просто какого-то подарка домой забрать на память, это, конечно, да, это типа вау, прикольно. Серега, как наушники? Ну, это дефолт наушники. Другое дело, что они не шумоподавляющие. То есть мы будем слышать всех, не прислушиваться. Будем использовать все возможности, чтобы победить на этом турнире. Запомните мои слова. Стартовала репетиция открытия. Сейчас посмотрим, как это все выглядит, и спросим у ребят вообще, как там вообще тусовочка эта. Выдают сахар просто. Сегодня у ребят будет 6 тестовых матчей. Уже стартанул 3-й. Это сделано для того, чтобы проверили графику, пинг, настроили, чтобы все было супер круто на официальной трансляции. Расскажи немножко про тестовые игры. 3 игры сыграли уже. Из 3 сколько свет отключили? 2 раза. Первая игра. Я файтился, уже почти нокал чела, но просто в моменте вот так вот свет вырубили. Меня потом убили. Вот так вот. Первая игра прошла. Вторая игра мы подсосались под файт МПРСГ, зачистили территорию нашу над Фериком, вот. И потом приехали вампиры, тоже получили люлей. И дальше вырубился инет. Стильно. У нас сейчас получается перерыв. Мы немножко закажем покушать, попить. И уже дальше будем играть. Ну, точнее, ребята будут играть, а я буду за них активно болеть. Как громче, глаза закрыты, это нон-стоп. Мы с тобою самый примерный утро. Мы будем первые. Сломался игрок. Важно запечатлеть это на камеру. Я покушал чебурек. Он был вкусный, но маслянистый. Есть проблемка такая, маслянистый очень. Что у нас было еще? Шашлык из курицы. Вкусный, прекрасный, замечательный. Как всегда, отличная курица. Кстати, вообще, тут очень отличается вкус курицы, вкус всяких вообще изделий, допустим, мучных. Кстати, вот идея для стартапа. Я приезжаю домой и обязательно открываю ресторан, в котором делаю сок, как тут. Это напоминание для себя самого. Вот обязательно вставьте это в влог, чтобы я потом посмотрел, такой, да, точно, чуть не забыл. Мне тут коуч рассказал о том, что у вас есть поверье, что если вы играете тестовые матчи плохо, то вы потом... Мы их играем хуёво. То потом вы уже играете супер круто. У нас всегда так просто. Мы всегда сосем на праках, на всяких там мелких турнирах, но потом на официалках нормально играем. И это вообще всегда, кстати, в нашей карьере с матиком, особенно, вот я помню, когда мы были там в предыдущих организациях, постоянно мы сыграем там хорошо глобал, потом приезжаем домой, играем плохо всякие мелкие турниры, все пишут, бля, понятно, сука, все скатились, говнотима, бля. Но, знаете, парни, просто знаете, короче, что не всегда все правы, а иногда не все правы, а всегда не все правы, и всегда мы правы. Не всегда лево. Да, всегда не лево. Я с каким-то популярным человеком. Со мной, типа. Да. Скриньте. Сейчас играем, короче, последний матч тестовый. Время уже 11:30, типа поздно. Мы все устали, хочется в отель. В отель еще приедешь, как всегда. Дела, там, ну, типа, фанаты ждут под окнами, типа, кричат, это дефолт. Вот, там, пока всем распишешься, там, и так далее. Вот, зайдешь, короче, в отель только в 6 утра. Надо еще успеть поспать, подготовиться к следующему дню. Завтра опять у нас такие же тестовые матчи. Будем смотреть на эту восхитительную арену вновь и вновь. Надеюсь, она вам нравится, кстати. Как и я нравлюсь вам. Как и вам, кстати.
Вот прямо сейчас зайдите в комменты и напишите от 0 до 10. Вот сейчас прям, вот все. Вот сейчас время уже закончится, сейчас нужно снова возвращаться в Олок. Короче, вернемся в отель, поспим, завтра такой же тестовый матч, а потом уже реальные матчи. Контестов у нас нет, поэтому спокойненько играем, пракаемся и увидимся на реальных матчах. Бам! Бум. Мы закончили этот день. Выводы. Ну, вообще, если по-нормальному ничего не было. Ну, ладно, сегодня нормально поели. Второй раз с узбечкой. Отправляемся в отель отдыхать. Всем Пойдем. пока. Всем доброе, прекрасное утро. У нас сегодня вторая генеральная репетиция матчей. Думаю, все пройдет прекрасно, весело и мощно. Запотеешь? Нет. Расскажи про свое утро немножко. Как оно прошло? Все-таки мы в 15:00 выезжаем. Целый день впереди. Утро началось с 12:30, потом мы заказали манты с узбекской кухни, почилили и вышли в путь. Это просто великолепно. Окей. Yeah. Расскажи 3 вещи, которые ты делаешь утром обязательно. Чекаю конфу, умываюсь, встаю с кровати. Ноутбэт, кофе или чай утром? Чай. А лучше вода. Как ты думаешь, кто самый здесь? слабый. Да. Инка. После этих слов они, блядь, нас обгонят на 1 поинт. Просто запоминайте эту хуйню. Все, мы выезжаем на арену. Че, сегодня, может, запотеешь? Жестко. Ну, не, на праках я точно запотею, потому что жарко пиздец. Поэтому можете даже не сомневаться, что будут потные катки. Мы уже приехали на арену. Ребята настраивают девайсы для того, чтобы сыграть 6 пробных матчей. Пока ребята подготавливают девайсы, расскажи немножко про режим тренировок. Здесь все наши тренировки вот происходят в данный момент. Типа вот так вот. Потому что играть праки, сидя в номере, это такое себе. У нас был опыт, мы пробовали, нам не понравилось вообще. Пробовали играть в Вовки, нам это тоже особо не понравилось, потому что не чувствуется какой-то атмосферы и так далее. Поэтому наша работа заключается в том, что мы очень много работаем по макро, то есть мы смотрим апстримы, и ребята уже сами, как говорится, их зона ответственности в том, чтобы они просто держали себя в форме. То есть кто-то новый режим играет, кто-то просто паблики, кто-то полигон. То есть, скажем так, у нас такое вот разделение обязанностей, то есть и в целом, у нас это хорошо работает. Есть ли какие-то заготовочки, которые нас удивят? Какие-то, может быть, новые споты? Что-то вот такое интересное? На самом деле удивит то, что у нас, в принципе, не будет ни одного контеста. Мы еще когда ждали посев, мы понимали, что у нас споты такие достаточно популярные. То есть, например, буткемп на Сунуке, да, и вот понимать то, что китайцы РСГ не захотели с нами драться на буткемпе, это, конечно, прикольно, приятно. И в целом предпосылок для того, чтобы, скажем так, было как-то тяжело в играх, на самом деле нету. По поводу заготовок, что-то есть, но что, высказывать пока не буду. Дает ли тебе какое-то понимание вообще в целом будущих игр вот именно вот эти праки? Да. Или это в целом не влияет никак? Смотри, я могу так сказать. Если рассматривать, скажем так, аналитическую точку зрения, да, вот 6 сыгранных матчей, могут быть какие-то нестандартные разлеты. Да, я сразу смотрю, какие команды при каких ситуациях могут куда улететь. Смотрю, фиксирую, записываю все разлеты, чтобы потом ребятам перед матчами, когда мы будем уже последний наш сбор, и вот эту аналитику полную я им буду давать, просто чтобы они понимали, чтобы какие команды где будут, чтобы не попасть в какую-то стартовую вот эту ситуацию на первой зоне, когда ты можешь там подраться с какой-то командой и так далее. То есть я бы сказал, что для меня это мега полезно. Для игроков просто выбивает их из режима. Расскажи, чем вы занимаетесь? Мы 30 минут АФК сидим. Сидим в полигоне, только что играли ТДМ с Булатом на дроберах. Вот, счет был ничейным. Сейчас ждем первый тест-матч на Сануке. На что ты обращаешь внимание при праках для того, чтобы потом это использовать на турнире? Мы таким не занимаемся. У нас праки просто говно, ни на что не можешь обратить внимание. Нет моментов, на которые ты можешь обратить внимание, потому что все занимаются хуйней. Вообще все. А как вы подготавливаетесь к турниру? Вот со стороны игрока. По наитию. У тебя есть просто свои заготовки, ты от своей игры думаешь, что тебе нужно делать. На другие команды
только по прошлым официальным турнирам ты можешь сделать какую-то аналитику, потому что праки, которые были перед ПМГЦ, вот эти праки, это не дает тебе никакой информации. Что делать, если прокнула совсем ужасная зона? Но можно попробовать заехать, не получилось, регаешь next. Оффлайн турнир или онлайн турнир? Оффлайн, в онлайне вообще говно играть. Вот PMSL-чик нормально был, когда сидишь на лайне играешь, ну просто атмосфера, все в равных условиях, нормальный спортивный и киберспортивный режим. Окей, турнир со зрителями или без зрителей? Со зрителями, наверное, больше. Ну, атмосфера просто попить. Какой твой был самый любимый турнир? Наверное, Риад в прошлом году вот, был прикольный. Там и зрители были, и сетап хороший был, и арена была хорошая. Короче, качество проведения было четко. Какая команда из нашего региона пройдет дальше всех, не считая нас? Пусть будут Брутфорс и ДГ-77. Дагестан 77 сильная команда достаточно. Результаты у них неплохие. Ну, они, по-моему, играли первый PMSL, они на прошлый PMSL не прошли, а на этот прошли и сыграли хорошо. Непонятно, как будет на глобальном турнире, но на региональном они показали хороший уровень, стабильно отыграли. Думаю, у них может получиться пройти довольно далеко. Как ты думаешь, ментально сложнее вывозить глобальный турнир, чем региональный? Все зависит от команды, от твоего настроя. В целом, по логике, ответственность на глобальном турнире у тебя больше, но вот на данный момент мы в команде не ощущаем, что есть какое-то давление или еще что-то. Вообще все на расслабончике двигаются. Поэтому я думаю, это все больше зависит от команды индивидуальной, нежели чем от важности турнира. Ребята снова будут играть тренировочные матчи. Посмотрим, как это выглядит. У нас закончился день. Как тебе день? Кайфово, нет? Мне хочется побыстрее, чтобы официальные матчи начались. А это будет завтра. Ходите завтра. Приходите завтра, болейте за нас. Привет, доброе утро. У нас сегодня начинаются игры. Как настрой? Замечательно. Играть будете агрессивно или немножко пассивно? Пассивно. Окей, поинтов сколько примерно наберешь? Лично ты? И лично я 10. 10. Я сделаю одну победу 0 кило. Соло. Соло? Да, я дам кучу смоков, и все будут бегать, не понимать, где зона, а я выиграю. В спринте, короче. Как вы привыкаете к девайсу, который на турнире выдают? Потому что в обычной жизни вы играете на айфонах, а на турнирах всегда выдают какие-то другие девайсы. Мне сейчас все равно, на чем играть, ну, глобально. Я могу взять телефон, и через 10 минут мне уже все равно. Я могу взять картофель и на нем играть. В целом мне и стрелять особо не надо. Кроюсь яппинг, you know? Играли когда-нибудь? ЛББ, да. У него легенда 2, если что. Легенда 1. Апнул. Пока идет этот влог, он до мифика дойдет. А серьезно, когда-нибудь пробовали играть на игровых телефонах, например, на Роге? Да. В 2019 году у меня рок-фон был, по-моему. Но типа говно. Лучше айфона ничего нет. Очень не оптимизирован, очень стабилен, много FPS, хорошая сенса, гироскоп очень четкий. То есть вот ты чувствуешь прям sharpness, знаете? Sharpness, you know? Четкость движений, то есть вот ты вот прям вот минимальная задержка движений и точность. Все, ладно, окей, мы едем на арену. Мы уже приехали на арену, ребята настраивают девайсы, а после этого уже будут стартовать игры. Драконы летят! Team Spirit ведут тоже пальбу на гору. Ноуми в положении лежа пытался выцелить своего врага с ТПМочки, но пока Булат своей цели не достиг. Уже Кицун тоже добивается. Теперь, к сожалению, пустые с этой катки будут выходить. Глобально сделали все нормально. Я говорю, вот была бы тачка, вот просто на яйцах прокатиться левый кемп, просто почекать, да? Левый кемп какой? Где вампиры сидели? Нет, вампиры даже этот кемп не заняли, они просто на тачке вот сюда приехали в скалы. То есть, типа, вот только вот в этот момент выехать, просто понять, стоит ли кемп, и все. Вы видели зону, куда угибал? Зона все здесь закончилась, прям. Да, я вижу. Слушай, ну зона в целом неплохая.
В целом имеем хорошую позицию, чтобы выйти в лейт. Есть хорошие линии разыгровок. Посмотрим, какой будет третий прок. Да, потому что есть какие-то проки неприятные, но в целом какие-то поинты мы сможем отсюда забрать. Поэтому смотрим, болеем, переживаем, волнуемся, ломаем студию. Team Spirit идет, Team Spirit все понимает прекрасно, что идет активная драка, противостояние двух команд оставшихся, и Team Spirit знает, что нужно ударить сейчас не без промедления для того, чтобы поддушить и забрать всю команду Инку. Здесь Матик уже во фланг позиции для того, чтобы собрать как можно больше информации. Собирает одного игрока Инка, остается только один актив, его прищучивает еще со стороны игрок команды Team Spirit, и это победа драконов на карте под номером 2. Короче, типа, что можно было лучше сделать в этой катке? Я думаю, что, мне кажется, можно было, наверное, грид забрать, может быть. Мы его просто фокусили, что если туда крашнем. Да, у меня 9 смоков, мы, блядь, до этого гриба То есть вы понимали, что если надо 4 заехать, смока кинем, пойдем взорвем и все. Форец стали, это уже Ну да, мы поехали, толчок, он Серега заколил, мы пришли, толчок заняли и все. Там вообще, ну я не знаю, DX должны были более агрессивно вас сыграть, они что-то вообще зажались. Но хотя до вас сложно доебаться. Но у них выбора нет, мне кажется. На камне стою, я там пиздец угол, Серега в толчке, вообще никак убить. Ну, мне кажется просто, что типа да, невозможно, но они как будто бы должны это делать, но на это, в принципе, плохо. RSG в полном порядке. Прямо сейчас Team Spirit за всем этим присматривают. Ой, как сильно Номи по шапке прилетело, и тут же еще добавили в корпус Тони Кей. Первый раз мы его вообще видим в киллфиле, по-моему, Тони Кей. Team Spirit. Главное, что Номи засейвили, еще 2 килла прибавили себе, так что все норм. Хо-хо-хо. Интересно, Матик реагирует, тут уже сносит Сиксая. Отлично, вот Матика. 2 в 3 уже разыграть можно. Не забываем про Лупс, который уже у внешней стороны забора. И эффект очень быстро сносит Матик. Соло остается сложно. Сложно будет ему без сомнений. В третьей игре в целом мы достаточно хорошо заехали на первый круг. Чуть ускорили наши тайминги именно в этой игре. Потом, конечно, чуть во второй накуролесили слегка, потеряли очень много машин. И в моменте, когда уже в лейте нужно было, скажем так, сыграть достаточно агрессивно, там, выпушить гору, да, либо поехать там выпушивать там слева вампиров, которые игру выиграли с той позиции, то просто у нас уже одна машина, и, ну, было очень сложно. Но в целом то, что мы нашли 4 поинта, это очень хорошо, потому что, ну, на таких турнирах важно, чтобы ты свои проки играл на 20+, а сложные там, ну, на 4-6 поинтов. И в целом, если ты будешь соблюдать вот этот баланс, ты никогда не опустишься ниже там топ-3, там топ-5. Давай поговорим тогда о 4-й карте. Во-первых, у нас был перезапуск игр. Как ты считаешь, вообще на мальчиков это как-то влияет? Конечно, очень сильно влияет. Еще очень сильно влияет то, что постоянно меняется сетап. Ты то говоришь в игре, то ты говоришь через TeamSpeak. В целом очень много технических проблем, и вот эти перерывы, они просто выбивают тебя из общей колеи. Высокий плейсмент мы не заняли, но там чуть ребята ошиблись с ротацией, которую нам нужно было сделать во второй круг, да. Но в целом, опять же, даже оставшись втроем, то есть мы не уходим, вдвоем, мы не уходим с нулем, мы все равно забираем 3 поинта, это очень хорошо. Это продолжает нас как раз-таки держать где-то в районе там топ-5, топ-4. Я даже не помню, не знаю, какая сейчас таблица, потому что, ну, мы ее банально не смотрим. Вот, то есть в целом это хорошо. Не 0, не 1, не 2, вот 3, 4, 5, 6, это вот в таких катках самое то. То есть и было бы, наверное, странно, если бы организация, играющая в приоритете, да, все-таки в регионе МЕА выбрала бразильское подразделение. Наверное, с точки зрения, знаешь, логики организации. Контролем удерживают позицию, поэтому как бы здесь Демуэрты сами не оказались, а вот здесь они оказались, уже оказались. Я только об этом говорил, Демуэрты просто разнесли в щепки. Набитый центр там, Что с бигетронами? У них тачек не было, блядь, или да ладно? я не знаю. Проезжаем они потом с лимпов, с миников, со всех просто... У них 2 буслана было. Игра не очень быстро, типа горы вот эти забирают, они из-за этого бегут, а в моментах остаются. Мы мимо проезжаем, бля, они стреляют. Им опять зона дает, опять не выиграли. Как же так? Ключевое противостояние, друзья, RSG Team Spirit пока месть на этой точке. Перестрелку, Лайтик пытается слиться за угол. Ух, как ему здесь везет прямо сейчас и Матик. Главное, GZ не проворомить, но Номи просто сколько можно, что дэмэдж пробивать, латище, машинище, развалище, дамажище. В итоге остается Team Spirit, зажимают, затушивают команду RSG. Это Яме. Зафиксировать.
Есть 13 киллов. Ой, как отлично фармят Team Spirit, друзья, и забирают еще и игрока команды Zeus в итоге. Всем здорово! Закончился первый игровой день. Я сегодня фармил киллы, я сегодня фрагер. Я больше не капитан. Катерина Джейди научила меня, как стрелять в этой игре. Она взяла мой телефон, показала, я понял, как надо вообще его держать, оказывается. Поэтому я сегодня стрелял, фармил, сегодня файтики делались. Я там сегодня вздыхал по-тупому, давал фейк-инфу, пытался заруинить жестко, но команда все равно керрила, поэтому я доволен. Сырые итоги по результатам 6 матчей. Был большой перерыв, минус такой, жирный. Но в целом потом игры шли как по маслу. Были хорошие моменты, были плохие моменты, думаю, вы сами все видели. Но самое главное, появилась что? Пища для ума. Поэтому мы направимся в отель и будем ее кушать. Будем думать, что делать завтра с братьями-китайцами, которые у нас лутаются рядом на Эрангеле и забирают наши кемпы. Но самое главное, будем думать, как же занять первое место в таблице, потому что это очень важно. Спасибо всем, что болеете, ребят. Надеюсь, вам понравился этот день. Увидимся дальше. Вайбим, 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 вайбим. Каждый день праздник, я играю, мне платят. Доброе утро, привет. Как дела у тебя? Нормально. Едем на арену? Да, я Как тебе оппоненты в вашей группе? сильнейший в мире. Мне без рока были. Вы уже отыграли день против сильнейших команд, Бигитрон, Альфа 7. Что заметил в их плейстайле? Я ничего не заметил, первый день прошел. У кого-то пошла игра, у кого-то нет. Но видно, что Альфа 7 хорошо подготовлены по выпушу каких-то позиций. Видно, что у них какие-то стратегии имеются на определенные кемпы, что подъезжая под какой-то кемп, у них какая-то тактика имеется. То есть уже наработанная заранее. Насколько тяжелее играть против этих команд в сравнении с командами из нашего региона? Здесь игроки, наверное, каждый второй можете снести, так скажем, нокнуть за доли секунды. Тут стрельба у каждого на высшем уровне. Например, на региональном уровне я такого не замечал. Сейчас отправляемся на арену. Всем здорово, мы на арене. Вы, думаю, в ахуе, как я тут очутился. Приехали, короче, сегодня второй день. Будем играть в такую игру, как PUBG Mobile. Может, вы шарите за это. Что сегодня, какие планы? Планы простые. Пару тестовых матчей, поесть и поиграть в игру в удовольствие, you know? А когда играешь в удовольствие, все всегда получается. Это просто, это база киберспорта. Мы пришли немножко перекусить. Эффект, как тебе еда здесь? Вчера была нормальная, съедобная, обычная азиатская еда. В Европе, конечно же, лучше было. Немножко перекусим и перейдем уже сразу к играм. Сейчас будем пробовать малазийский деликатес. Ну, корейское, короче, суть вы поняли. Начнем с шашлыка с орехами шоколадными. Ореховый, шоколадный, прям реально вкусно. Я попробовал все вкусы, и поэтому вот это вот топ-1, вот это топ-2 большой, и вот это вот топ-3, и это топ-4. Вот такой вот получился тир-лист, поэтому, друзья, ставьте лайки и пишите комментарии. На заднем плане общая фотография перед началом нового турнирного дня. Под серьезным давлением находится прямо сейчас. При этом не забываем о том, что RSG с другой стороны также могут открыть огонь по команде Spirit. Против Team Spirit здесь союз, можно сказать, заключают соперники. Team Spirit вынуждены резко покидать буткемп. Но Lamborghini все читает. Lamborghini все читает, стягивается, и положение Лежа будет нагружать сейчас Сережу. И пока что ничего ему сделать не может. Там на дейте уже с Левисом бегут на поддержку, поэтому нужно отступать. А очень опасно сейчас было эффектно. Да, Кицуни в ноке оказывается. Какой момент опасненький здесь. Так, Сойс Кицуни забирает. В итоге эффект тоже минус Team Spirit. Полная катастрофа тотальная для драконов. Это жесть. Матик сейчас с Номи остается вдвоем. Боюсь, что Кицуни уже не спасти никак. Слишком открытое пространство, в котором находится Серега. Давай за Team Spirit понаблюдаем. Сегодня очень мало экранного времени у Team Spirit. Абсолютно ничего не получается. Так что надо выправлять эту ситуацию. Как бы победить здесь сейчас. Team Spirit уронили, на дейте доели его хорошо, да, все, и нужно
спрятаться в этом здании, но сюда уже летят ДМР. Ой, какая сложная ситуация для Team Spirit. Есть 5 дымовых гранат, которые можно Номи сейчас раскидать. Еще не все потеряно для драконов. Да, у Team Spirit тоже, кстати, норм. 13 смоков, 10 гранат. То есть Team Spirit тоже норм. И вот сейчас, конечно, посодействовать разбитию А7, ослабить хотя бы там на 1 единицу их состав, было бы очень кстати. И Team Spirit? Team Spirit боятся заезжать в кемп, потому что думают, что там, возможно, кто-то есть. И, возможно, знают, да, о том, что там есть противник. И лоу-граунд используют около дороги. Кстати, опасно, потому что Матик может подстрелять. Сейчас град прилетает, будет Параджина выгонять. Момент Макарилья, Номичи забирает своего противника. Драконы и Исук находится в позиции против Номи. Он прекрасно понимает, где находится его противник. И в итоге Номи остается 1 против 3. Сумасшедший клатч, который будет нереально трудно выиграть. Так, ну что, ребят, сыграли мы, получается, 3 игры второго игрового дня. А последняя была в целом неплохая, мне понравилась, достаточно агрессивная. Заработали 13 поинтов на сложной зоне, крашнули DX-ов, хорошее решение, одобряю. Показали, что мы не на очке, чтобы ребята, которые из других команд будут смотреть, разбирать мапы, видели, что мы при любой ситуации, если нам надо, мы крашнем и будем файтиться. Если брать 2 первые катки, ну, Санук сложный в моменте из-за того, что появилась вот эта китайская команда, с которой мы вообще должны были драться за буткемп изначально. Но они в моменте просто скипнули. И они скипнули на сплит, который нам очень сильно мешает. Мы еще пытаемся с ними контестить гору, они нам ее не отдают. И из-за этого вот у нас они сделали небольшой сетапчик, мы потеряли Булата. Это сразу же сигнал для других команд. Тут же приезжают DX с Парадайза. И уже в моменте очень сложно. То есть вот буквально вот один микромомент, который очень сильно, просто забрал у нас игру. А во второй катке захотели сыграть побыстрее чуть-чуть, но и другие команды тоже. И в итоге в какой-то момент в центре просто столкнулось команд 5. В этой ситуации мы остались вдвоем. Да, мы разменялись на 2 поинта. Это, конечно же, не то, что бы хотелось, но в такой ситуации уж лучше так, чем просто вдвоем сдохнуть и без поинта вообще уйти. Ребята потом посидели в однушках, поехали в будку. В принципе, решение нормальное, потому что кемп легко зачекать с кошки. Кто знает, что это за позиция, понимают. И, в принципе, там было 4 инка, которые бы, скорее всего, нас крашнули, поэтому попытались заулынить на поинты. Возможно, бы получилось. То есть, в принципе, зона, она вот где-то там и закончилась, так что, решение было в целом хорошее. Вот. Но мы не раскисаем. Денечек сложный, но еще 2 дня, еще даже не половина игр прошла, то есть мы еще не знаем, как этот день закончится. Вот, поэтому просто работаем и набираем поинт. Ну, у меня тут сделка идет. Майнс пока что Булат фармит урон. Булат хорошо фармит урон. 300 патронов у него есть. В инвентаре еще просто в точку стреляют, там сами виноваты. Майнс начинают и... Оп! Хотел схитрить Купс, но тут же Булат наказывает. Матик потихонечку высматривает ребят из команды соперников. Было так, что они вообще нас объезжают со стороны игрочей. Они в моменте разворачиваются, вот так вот 3 стороны забирают. И мы просто стоим, и мы нихуя сделать там не можем абсолютно. Sky уже никуда не уйдет отсюда. И Team Spirit, можно констатировать, что первый триплет забирают в свои руки. 3 поинта должны оформлять. 2 команды, которые были в синке, это Хора и ЭДМРТ, обе не смогли заехать. Молодцы, Team Spirit прифармливают немножко, вверх таблицы у нас живет. Что не часто сегодня был Кицуне. Кицуне у нас +1 играют и идеально закрывают без потерь, что немаловажно, команду Риганс. Team Spirit молодцы, к концу дня разгоняются. Очень хорошо себя чувствуют. Уми. Конечно, под 8 пушечек. Заехать будет тяжело. Матик разминает медали. Вот сейчас есть опция, но нет. Матика рассекретили. Мы ехали, я прям увидел, как тачка заезжает в залет. Так, залет это не... На какой зоне было занято? Вот получается, вы закончили файт, новый круг, и только тогда заехали. Как раз вот сейчас БТшный класс. Не, там пиздец. Как нас убили, мы знаем. Это мы видели. 28 БТС. Чуть-чуть получше стало.
слабый. Спирит. Матик Nokia. Находится эффект. Попытка разыграть по МСЖ. Сложный соперник попадает. Спирит очень проблематично по файналу пытается стрелять, но он не получается собрать. Не хватило дэмэджа. Кицуни на крыше. Ищет фланг-позицию для того, чтобы подцепить МСЖ. Может быть, получится что-нибудь. Собирает информацию для номера, чтобы тот смог закидывать гранатки. Пока не получается. Еще открытое пространство. Очень много соперников. Мейджор Прайд сюда приближают очень близко. Они находятся. Тут МСЖ. Дальше Кицуни закидывает молик. Но никого еще не получилось цепануть из команды Кореи. Такой день слабый, но держится топ-3, поэтому пойдет. В целом пойдет. Не критично. Всем доброе жаркое утро! Всем доброе утро. Как у тебя дела? Дела отлично. Как изменилась ваша игра после первого дня? Кардинально ничего не меняли. Играем в свою игру. Тренер говорил, что если прокнула левая зона, то она не ваша. Как ты на это смотришь? Левые проки не наши. Будем стараться играть медленно. Мы едем на арену. У нас что по планам? На арене будет 2 тестовые игры. Потом покушаем и начнем играть. Давай просто поставим немножечко ставок. Сколько поинтов залутаете? Вообще, по-хорошему, больше 60 надо будет сегодня. Ну, плюс-минус 50-60. Все, ребят, окей. Едем на арену. Матик, что он музыку выключил? Что вырубить? Не знаю, топ-3 твоих трека. Вот этот вот трек я просто слушал 10 тысяч лет. Зашел в ТикТок впервые в жизни, да. Так. Там чел вообще пиздец хайпанул, и он типа... Короче, я так понимаю, просто трек перепел и пиздец хайпанул, и все. Я когда карьеру закончу, тоже пойду в Бразилию треки петь, походу. Все, давайте. Хорош. На счастье, на зонду. Первая игра, третий день. Самый важный день. Сегодня план. Набрать хорошие поинты и создать отрыв от 4-го места. Это наш приоритет номер 1. Переключаемся на Team Spirit, которые тоже страдают прямо сейчас. Ноуми уже в ноке находится. Кицуни и Матик вдвоем против команды Дексавьер. Очень сложная баталия. Здесь Кицуни начинает раскрыть гранату. Ламборджини, пол хп. Кицуни играет. Кицуни успевает, по-моему, дать нок с помощью Дебаса. Рева. Но посмотри, какая приятная территория для распределения сил. Тут много камней, деревьев. Очень, на самом деле, есть где засейвиться. Да, но и Team Spirit проблемы сейчас могут возникнуть, хотя, посмотри, уезжая от вампиров, Twisted Minds напарываются на Ноуми и блестящим спреем Булатик. Team Spirit красавцы, несмотря на потерю раннего Матика и Кицуне, Ноуми с эффектом очки добывают все еще. Может быть, кого-то из DRX удастся зацепить, но эффекты есть, гранаты, не хотят, да, все тратить сейчас Team Spirit. Потому что неизвестно, что будет через несколько минут. Выпад, пошла граната. QXZZ падает, но Кюнбин тоже в ноке оказывается. Отличным образом сыграно было здесь не Язом. Кюнбин падает, остается Соэс. Соло, DRX можно закрыть и нужно закрывать ребятам из Team Spirit. Они продвигаются дальше, уже 7 элиминейшенов на счету у Дракона. Уважаемый Team Spirit пытается сейчас этого не допустить. Влад уже выходит в убойную позицию, должен расщепить на атомы Ноуфира, чем он, собственно, и занимается. Мгновенный добив, и Team Spirit большие молодцы, все прочитано, все просчитано. Team Spirit удаляют соперников поочередно. И опять, на самом деле, столкнулся с проблемой, что снова нужно идти вперед. Теперь это уже Зюсы, но Зюсы там сколько? Двоечка только, так что это тоже по силам Team Spirit, несмотря на то, что они в триплете. Ну что, ребят, прошло 3 игры. Время дать небольшой тренерский фидбэк. В целом, по поинтам 3 игры были достаточно хорошие. Мы вытащили в районе 30 поинтов. Это нормально. В первой игре, у нас
продолжаются проблемы на старте с Сануком, потому что команды, которые играют вокруг нас, они очень рандомные. Мы играем против одной команды, хуйню делает другая команда. И это очень сложно законтрить, то есть на последний день будем прям плотно что-то обсуждать, может быть, какие-то новые заготовки, может быть, вообще ничего делать не будем, пока вот непонятно, но там зонка чуть помогла. В лейте, конечно, она ушла, уже сложновато было спускаться с кемпа, но ребята там свои поинты забрали, там что в районе 5-6, это в целом втроем, это более-менее нормально. Во второй катке подарочные 3 поинта на старте от RSG. Чуть сбили нам тайминги, немножко не успели забрать те позиции, которые хотели. Возможно, там Серега не ожидал, то, что ДМР-то будет играть с Новорепки, потому что там разлет был такой не совсем комфортный. То есть подловили Серегу, но опять же втроем, даже уже будучи вдвоем, когда остались у нас Булат и Эффект, ребята все равно смогли вытянуть комфортные поинты. В принципе, как и в последней игре, только тут мы уже играли вчетвером. Очень было сложно. Со всех сторон стреляли, там смоки, Эффект прям идеальный мув сделал, просто вышел, убил 3 бигетронов, потом подсосались под файт, который был на черепахе, то есть, в принципе, видно, что команда играет уверенно, хорошие колы, хорошее понимание того, что нужно делать, поэтому верим и надеемся, что последние 3 катки пройдут хорошо. Дорин. Абсолютно беззубая игра Twisted Minds. Попытка сыграть по эффекту была здесь исполнена со стороны игрока Twisted Minds Робза, но его разбирают тоже спокойненько. И Twisted Minds в очередной раз отлетают в нулину. Одна карта от Twisted Minds была хорошая, прошлая. Но на этом, видимо, запас маны заканчивается. Посмотрим, еще одна, да, слита, но вообще не живет команда. 4 ПТСика отдают по итогу. Неприятно, конечно, новыми потерять. Знаете, что глобально вот было такого? Типа, в принципе, можно было бы, мы могли успеть забрать Макдак, если бы не перекрывали типов, да? И потом я обратил еще такое внимание, что на кочке, центральную яму, на второй зоне вообще нахуй ничего нет. То есть стояли МП на голове, вампиры в миске, и вот эту свою часть сержанта, да? Я только стояли. RSG были в миске, переехали в однушку, где были 3000 раз. Потом вот так, потом вот так. Потом вот так. Давайте на юг вернемся. Здесь битва не на жизнь будет сейчас, а на вход в зону. Twisted Minds, которые могут под шумок закрыть и Софт, и Team Spirit. На входе в круг тоже все перекрыто DRX и вампирами, поэтому я не знаю, Team Spirit, мне кажется, лучше опция сейчас какие-то очки для себя добыть и дальше уповать на удачу. Да, здесь атака активная пошла от лупсов. Давление сильное, но лупсы ошибаются. Попытка на кураже сломать Team Spirit не увенчалась успехом для коллектива Лупс. Пока -2 уже есть. Лупсы теряют своих ключевых игроков. Остается только один Рафиня. Да, и уже не спасти. В итоге это -3 для Лупс. Это тиммейта уже не поднять никак. Там показали такой кадр, типа взрывается хаешка, и тачка как будто к вам прилетела с типами. Тупая хуйня была, ведь он вас крашнул. Я думал, еще вас драйвбает. Сейчас опять что-то похожее, да, то есть Инка и черепахи, РСГ не спешат, Альфа-7 сыграли ебать быстро по нулевому таймеру, поехали в центр, DX уехали чуть быстрее, чем мы, но они поехали тоже наверх. Очень большая плотность была команд со стороны Хасиенды. Там, короче, момент, типа мы стали на кемпе, типа у нас вперед как будто бы пиздец сложно играть. И мне кажется, в моменте, может быть, стоило со стороны Крузика растянуть, потому что от Крузика ты можешь, мне кажется, и вверх сыграть, у тебя хороший типа лайнап. Но если зона возвращается, то как будто бы можешь также вернуться в этот кемп. То есть можно было край чуть пошире встать. Сваливает команду, Вэлфайри дает огромные шансы перед победой в этой катке. 2 сольника остается всего лишь. Тут сближение TS Unstoppable на бегом. Все еще играют, друзья. И только сейчас Team Spirit смогли с этим мутантом справиться. И в последней катке, решающей на сегодня, Team Spirit берут победу. Я говорю, звезда на нашем доме. Что с ебалом еще? Наконец-то! Китсун, у тебя взяли интервью. Рассказывай, что было. Первый раз в жизни, кстати. Просили знать, что удивило. Я сказал корейские команды. Потом спросили, как мы адаптировали игру под новыми. Ну, я просто базу рассказал. У нас тяжело шли игры первые. Ну, я бы не сказал, что тяжело. Были тяжелые зоны, но играли мы норм. То есть у меня нет ощущения, что
Типа, первые игры были прям тяжелые. Они были норм, просто где-то... Мы в первой игре, например, мы пиздец пожадничали просто. Там можно было там Ну, во типа, второй. поинтов 10 делать, но мы из-за того, что мы там хотели всех закрыть, сыграть фриш на чуть это подсоснули, но потом камбэкнули аккуратнее. Ну и получается последняя игра такая закрывающая и топ-1. Да. Топ-1. Топ-1. Вот, ну да, топ-1. Такое тоже бывает у нас, прикиньте. Вот, на прокол, так сказать, 7 въебало. Это базово. Давайте, чуваки, спасибо всем, что смотрели. Увидимся в последний день. Ну, вы уже, наверное, увидели последний день. Надеюсь, что завтра он будет хороший, я присутствую в хорошем настроении, вкусно покушаю. Или, может, не покушаю вкусно, не знаю, посмотрим. Это все, короче, не помешает. Это все шелуха по сравнению с тем, что мы завтра сделаем в катках. Всем доброе утро! Доброе. Как дела? Что делать будем? Дела отличные. Едем на арену репетировать награждение команд, которые пройдут в Лондон. Окей, у нас плотно распределены команды в топе. Насколько это сложно и что вы будете делать с этим? У нас до этого уже был опыт с такой ситуацией, когда была плотность таблицы, решалось все в последний день. Поэтому я думаю, мы справимся. Сегодня будут хорошие зоны, надеюсь, для нас. Вот. И покажем в целом хорошую игру. Ноуми занимает топ-2 лучших игроков на PMGC. Как ты считаешь, чем его плейстайл отличается от других? Я думаю, его плейстайл отличается от других тем, что он такой более агрессивный в плане стиля игры. То есть может выйти где-то дать open-ноки агрессивно, как это было с RSG на Мирамаре. Также может найти там фри-киллы нужных моментов. Вот. Я думаю, это больше всего отличает от других игроков. Все, ребят, едем на арену, посмотрим, как выглядит репетиция. Я вам все покажу. Бэкстейдж будет. Погнали. Стартует некий медиа-день в конце турнира, а именно 2 фотографии нужно будет сделать для Ноуми эффекта. И ребята будут репетировать видео. Ноуми, что ты делаешь? Озвучку. Good. Very good. Nail it. Done. That's it. Alright, nice. Ребят уже сфотографировали. И сейчас они будут снимать командное интро для гранд-финала. Здорово, подписчики, приехали на арену, 4-й игровой день. Я не брился, вот сегодня на полном фокусе, потому что будем сегодня играть матчи, каточки. Рано проснулись, улыбнулись, так сказать, потянулись, все погуляли, так подышали свежим воздухом чуть-чуть, там по лестнице туда-сюда, чик-чик-чик, пилатес, бабушку через дорогу перевели. Видели сегодня уже Major Pride, видели сегодня уже DRX, видели сегодня уже MSG Мирайон Сиюнг. Короче, всех видели, Альфа-7 видели наших братков. Будем сегодня с ними бороться за топ-1 или за топ-3, там как пойдет, как бы звезд с неба хватать не будем, просто будем по возможностям двигаться. Надеюсь, финал удастся. Guys, don't fight. Let's save it for the last 6 matches of Group Yellow. Why don't you guys fist bump and just start getting ready, because this is the final day of Group Yellow. We'll be finding out which top 3 teams will be going to the grand finals in London. Ну что, ребят, начинается у нас последний игровой день, групповые стадии на PMGC 2024. Что хочется сказать? Сегодня мы, скажем так, кардинально ничего не меняли. Мы просто обсудили все сложные моменты, которые у нас были до этого, да, чтобы больше в какие-то моменты ситуации не попадать. По настрою у нас в целом, у нас давно с этим проблем нету. То есть мы уже, знаешь, наша история такая, что мы и в квалах с последней игры, и там на ПМВК, и выиграли ПМСЛ, все с последней игры, поэтому вот я ребятами общался до игр. В целом все заряжены, все спокойны, все понимают, что нужно сегодня просто сыграть свою игру. Много будет команд, кто будет волноваться, кто будет переживать, но я думаю, что к нашей команде это точно не относится. Ну, короче, по предиктов не даем, на карму не пиздим, поэтому верим, смотрим, болеем за Team Spirit.
Говнегон неплохо просадила. Нас резко перебрасывают на другой участок. Спирит заканчивает, по-моему, игру команды Twisted Minds. Параллельно бегут команды в зону. Матик. Повезло сейчас то, что Лорд его не нокнул. И обошел Матик. Ногу со временем. Ногу со временем. Он бежит. И приходит на помощь. Заканчивает ход игры команды Twisted Minds, жертвуя собой. Отличный результат по элиминейшнам на данный момент, но все еще карта не закончилась. Сложнейшая ситуация для Кицуни. Один остается в живых. Впереди еще один игрок. Здесь вампиры разбирают Серегу. Хорошо, что еще такая катка, что нам надо было 4 на 4 попасть в центр. Ну, типа все равно в моменте максимум 1 8 point, скорее всего, потому что там зона ушла просто налево, и вы через вампира просто никак не сделали. Короче, смотрите, по моему наблюдению, кто не на очке? МСЖ не на очке. Крашит центр, не боятся вообще. То есть вот у них типа хуевая зона, они понимают, что единственный аут только залететь. МП стоят. В итоге поебались. Скорее бы кто стоял, когда я его питал. Брошки? А, нет, подожди, на перепутке. Там где все сидели в пинке, перекрестки, а в Норбутке я не запомнил. Ну, посмотрите, сколько. Команда Team Spirit, МРТ. Ровно так же все плохо, хотя есть поддержка со стороны Team Spirit, но эффект не прощает на этой лестнице, друзья. И 4 лимейсти уже у команды Team Spirit. Team Spirit этой картой очень много из-за нее получит, а 7 элиминирует 7 киллами. Продолжает стабильно катать, да, даже в сложных катках, по есть киллы, и это тоже команда-претендент, безусловно. Ой, ну тут QX, да, тут Матика подбрили очень так неприятненько. QX, как будто телепорт какой-то использовал, оказался за этим деревом. Все вроде бы просчитывали Team Spirit, но Матика потеряли, к большому сожалению, что по зоне поймали, но приятную достаточно для себя. Слушай, у хорошей позиции и будущее для дракона. Да, QX сильно помешал, да, для DRX тоже важный момент, что Team Spirit сейчас не взяли Chicken Dinner для повышения шансов DRX оказаться в топ-3 и уменьшить, да, отрыв Team Spirit от остальных команд, поэтому для DRX это важно. Килл. Ну, не успел один килл где-то там стырить, 15 уже есть копилочки у дракончиков, очень хорошо идут. И в итоге, что мы имеем? Триплет Team Spirit, друзья, дабла Major Pride, дабла вампиров. И интересные финалы этой карты. Претенденты на гранд-финал сразятся друг с другом. В сложнейшей обстановке, честно говоря, у Team Spirit больше опций для маневра. Эффект с Кицуни вдвоем, и в итоге 3 дуэта на финал 9. Да, численного преимущества не осталось. Может быть, заметил, там как раз смог развился в самый подходящий момент. И пока что Team Spirit все еще живут. Эффект пытается пробраться, ему нужна какая-то хоть защита. И будет использовать дерево в этом финале. О, Айзу ведется огонь, и находит его, Айзу падает, тут же его подъедает Швеб, причем вообще жесть, в итоге вампиры забрали килл. На игроке Major Pride еще эффект заберут, вампиры идут к своей победе. Я зарунился. Все нормально. Там, понимаешь, там все равно типа очень сложно. Надо было, на победу было, наверное, толчок крашить. Но мне кажется, что просто если типа на победу вам нужно было просто раньше игру убить. Нам нужно на победу, знаешь, что было сделать? Одного просто отправить налево, чтобы он не дал толчку подниматься, и 2 сыграть под МП. Все. Бэсов ебут этого, Кого? который пойдет смотреть толчок. За деревом можешь встать просто и все. А там разве были деревья? Там, типа, мне кажется, там все равно... Я ставил метку просто на карте желтую, говорил, Серега, покатайся там, но Серега не слушай, нет. Там же нет ничего играбельного. Там есть, так. Нет, на самом деле, вот куда эффект спускался, типа, вот если вот чуть-чуть глубже все, Да. теперь ничего не делать, там покажут, какая трансляция. А там МП ебать граунд только военный был. Либо в краю надо было... Просто перевалиться, забить их, забрать, У нас инфы не было, пока я не увидел. Нет. Надо было реально эффект посадить. Перед смертью Серега прокатил и сказал, что Серега говорит, там вообще походу 1, я говорю, нет, там 2, потому что я за деревом. За березкой маленькой увидел чела.
команды. Team Spirit, все, рассредоточились. В целом все найс. Тут А7, наверное, вот так рисковать не будут. И в следующем шифте, да, если он идет куда-то в центр, Team Spirit уже будут теми, кто будет принимать команду Альфа-7. Медленно, то есть куда-то в моменте пропала смелость. Рева забирает фрагмент. Да, агрессивный заход был. Зикаревич пытается нокнуть и добить, но нет. Рассказывай, как так вышло, что у нас такие хорошие матчи? Ну, домашняя зонка, наконец-то. Закончилась она в 100 метрах от места, где мы лутаемся. Приятно, всегда бы так. Но игра такая рандомная, поэтому у нас только, получается, первая игра такая, которая прям на спот у нас эндинг. Вот. Ну, в целом хорошо, мы должны были ее выиграть, просто в моменте чуть потеряли киллфит и чуть сложно зонка сложилась. Там две команды на нас смотрят, нам нужно принять какое-то решение. Мы вроде хотим выбивать МП, но чуть теряемся в коммуникации, из-за этого теряем Булата, и потом уже сложновато было, но до этого мы приняли 5 команд, которые к нам крашнули, это хорошо, мы закончили игру с 15 киллами, это шикарный результат. Вот Санук можно было чуть получше сыграть, да, но там очень долго твисты у нас играли. То есть мы понимали, что они будут файтиться, мы понимали, что нам нельзя от файта уходить. Просто их приняли, 2 поинта еще забрали до этого, 6 в принципе окей. И тут то же самое. Встали под 2 прока, словили 1, сыграли. Там могли сыграть, наверное, получше, если бы либо твисты, либо зевсы, ну, хотя бы ног дали по Альфа-7, чтобы мы подсосались. А так мы только выезжаем, они нас контролят. У нас там еще зоны не так много. То есть, типа, это было очень сложно в моменте. В итоге ни твисты, ни зевсы ни одного нока не дали. Альфа-7 спокойно там забрали катку. Да, может быть, стоило прям как-то агрессивно под них играть, но это нужно смотреть по демкам, да, то есть я смотрю моб-стрим, и по моб-стриму сложно, на самом деле, оценить какие-то действия, но overall 33 поинта у нас, по-моему, если я правильно в подсчетах все сделал за 3 игры, это хорошо, надо набрать еще столько же, а может быть даже больше, поэтому идем смотреть 4-ю игру. Дикий круг. У нас Диксавьер пытается кидать, Диксавьеры надолго себе позицию прибрали к рукам. Поэтому тут сложно будет что-то сделать. Спирит. Нужно еще немножко пожить. Хотя бы топ-6. Хотя бы 2 очка за получить. Может быть, еще кого-то подрежут сейчас. Но игрок в спине это напасть, которая может им Спирит все зарыть. Федералс уже таймит хаешку. Таймит хаешку уже Федералс, куда она ляжет. Нет вообще подозрений, что он мог остаться к спине. И Диксавьеры. Пойдут ли они как-то вперед, чуть-чуть за зону выйдут ли еще глубже, чтобы закрыть им Спирит. Федерал все таймит и таймит, все таймит и таймит свою гранату. И будет ли он ее отбрасывать? Уже прям в упоре он у эффекта. И граната пошла, но педала матчки. Здесь, конечно, Федерал сруинит полностью. И команда Спирит ничего. Это уже не хотел приносить 5 лимов команде Парами Про. Хитрый 17 Федерал. Все испортил. How would you nervous, guys? А 4-го 3 сколько? Ну, шанс был. Снова, смотрите. У нас же умерли. У нас же сдохли. Парни, ну, не дожили до... Ну, да, я не понял. Короче, у нас сейчас стимпулет. 4 ТНТ. Один. 170, у нас 186. 16 поинт. 16 что? Пока что. Ну, это хороший задел. Где он там? И посмотрим, как сейчас Team Spirit будет здесь выкручиваться. Минсвитали уже от Номи. Вот, похоже, ахиллесовая пята команды Инка. Может быть, как раз удастся им сейчас на этот состав залететь. Раньше могли спрятаться от Диксавьера. Все-таки одинок получает команда TS. Эффекта потеряли. Но эффект без брони был. Там шансов не было выжить, честно говоря. Прострелы залетели от Дикс, тут же нокнули. Но Минсвитали зато Team Spirit отжали себе ЛГшку. У нас все хорошо. Последняя игра. Отрывчик есть. Надо задержаться на первом месте, закрепиться. И довольными поехать домой, готовиться к Великобритании.
Будем сегодня с ними бороться за топ-1. Надеюсь, финал удастся. Спирит начинают отрываться очень серьезно. Зона снова располагает. Но тут Карилья приложился к своему автомату и вырубил Ноуми. Карилья с Мафиоза продолжают бежать. 9-й стейдж начинается. И этот стейдж уже будет выгонять команды с их позиций. Только Team Spirit в центре пока все указывает на то, что Team Spirit заберут этот чекинер. 6 очков нужно МП для того, чтобы пройти в гранд-финал прямым слотом. Будучи топ-3 группы Yellow, леди и джентльмены, пока по Айзу ног проходит, но Элементрик все еще живой вместе с Эвостейшном. Двоечка у них есть шанс еще что-то показать. Тяжелая ситуация для Major Pride. Карилья разведку проводил, знает примерно, где находится игрок МП. Быстро включают Team Spirit с помощью двух Хаеши Кайзу. И первыми вынуждены будут бежать МП. И Team Spirit, к большому сожалению, закрывает команду Major Pride. Играет в финал прямо сейчас с командой A7, которые, будучи в двух, попытаются что-то еще придумать. От САПа уже вот Team Spirit минус Карилья и минус, по-моему, Фиоса. Team Spirit без вопросов берут первое место в группе смерти и объявляют себя пока что чемпионами турнира BFGC. Красавчики! Топ-1 забирают в групповой стадии, проходят в гранд-финал Team Spirit. Поздравляем их с этим. Невероятное выступление они продемонстрировали. Не без огрех, первый день был не таким ярким, как затем все последующие. У Team Spirit отличное выступление. Мало в Азии мы с Серегой еще никогда не находились. Первый раз, челлендж, первый раз не месяц. МП прошли? Да, охуенно пройти в гранд-финал. Первый раз, прикинь. Ну, это год дракона. Типа, я это связываю с этим. Год дракона просто, типа, вот все сложилось, команда хорошо играла, зоны. Булат перед последними 2 играми сказал, вот бы нам хоть в одной игре хорошую зонку, и 2 раза ебанул охуенно. Там про хорошую все забыли, охуенно ебанул. Вот. Хороший поинт вывезли. Сколько мы дали поинтов во второй? 13 киллов у нас? Ебать. 40 поинтов дали за 2 игры, считай. Что было самым сложным этапом? Самый сложный этап — второй день. Второй день? Да, когда мало поинтов набрали. И нужно было, ну и мы понимали, что нужно хорошо играть 3-4 день. То есть уже недостаточно было играть в средний. Ну и вот мы сегодня хорошо сыграли. Это зарешено. Групповое фото с ребятами, которые прошли в основную стадию, которая пройдет в Великобритании. Происходит, сейчас будем расписываться на вот этой стене прекрасной, типа как финалисты. Да, по секрету вам говорю. Я бы похавал. Но работа есть работа, типа, you know. Вот, поэтому надо чуть доработать, а потом с спокойной душой уже в отель, поесть, собрать чемодан и вот так улететь. Также хочу благодарить всех зрителей, фанатов, болельщиков Team Spirit и своих родителей. Всем спасибо. Праздновать, наверное, команда никак не будем, сейчас покушаем и все. И разъедемся домой, приедем. План подготовки уже, наверное, мы обсудим позже, пока непонятно.